вообще самым-самым топовым по характеристикам они почему-то поставили батарею всего на 3000 мА. Где логика, я не знаю. Но а я знаю. провел отдельный тест, тест батареи, и сейчас я вам покажу результаты этого теста. Ну что же, начинаем свой эксперимент. Оба телефона заряжены на 100%. На одной установлена максимальная яркость. Заходим в

выглядит больше разницы, но разница, как вы видите, совсем небольшая. Ну а теперь проверим, как быстро найдет мое местоположение с помощью GPS. GPS. Включаю...